Где машина? Вот горит. Подпевай, подпевай. Что-то хуйня какая-то, я не знаю. Не, парни, не трогай, что-то его, блядь. Можешь, блядь! Гад, блядь! Предал нас! Предал группу, блядь! Предал, а вы? Ничего, Не, на самом деле, не трогай. Тебя песня за Филисов следит. Ты что слышал, блядь? Что, блядь? Ты написал песню тоже. Ты сам себя песню, да? Там что-то ворота. Ну да, на самом деле. Гад, блядь! Я с тобой, блядь! Сука, блядь! Бесспорно? Да чё, дай тебе! Да-да, проходи, проходи, братан. Слишком, блядь, вылетел. Не говорю, там вообще, ну, блядь, не удержать мое время. Сань, Шеров помер, он тут альбом. Нет, как он называется? Приходит, золотые, бабла. У него честь была, он бы сказал, да иди туда, нахуй. Ну иди, скажи мне, иди, скажи. И тебе вот это, блядь, весь народ, давай. Не, парни, на самом деле, это их не дела. Кто знает, что там? Настоящий парень, что там было? Фанки Хой! Хой! Сволочь, блядь! Блядь, блядь! Скачина, блядь! Сволочь, блядь! А что с нами будет теперь, блядь? Сука, блядь! Я должен, блядь, экстренного газа, блядь! Нахуй мне это все нужно, блядь! Он мой друг был. Это был мой друг. Юрка, блядь! Мы с ним спали, блядь. Мы с ним спали на полу, блядь. Когда писали альбом «Ночь Бежества», мы с ним... Блядь, дурак, блядь. Парни. Давай. Куш, молодец, Куш. Давай, Куш. Сейчас. Я, правда, у меня все сердце разрывается. Я готов лечь не вырядом. Он был абсолютно. Понимаешь, он, ты не понимаешь, блядь. Вот дай пацаны. Он, блядь, реально пацанов. Сволочь, блядь! Ты гад, блядь! Тебе там хорошо, блядь! А как нам здесь без тебя, блядь? Сука, блядь! Гад, блядь! Всех предал! Таня не приехала? Я просто вспомнил его, блядь, как мы с ним вообще. А чё? Да мы все вспоминаем его. Подъём. Это первый раз за 10 лет. Ты мне достал уже. Нет, ты при чем?
Ну, а что ты сам переживаешь? Пусть его сам делает. Я тебе говорю, а не. Я тебе говорю. А ты что, нас окутает дым сигарет. Ты уйдешь, как настанет рассвет. И следы на постели напомнят про счастливую ночь. Запретить сказать тебе нет, и опустится плавно на пол все твое белье. Шум деревьев и ветер ночной стон заглушат твой и мой, и биение сердца пылающего адским огнем. Ты со мною забудь обо всем, эта ночь нам покажется сном. Я возьму тебя и прижму, как родную дочь. Нас окутает дым сигарет. Ты уйдешь, как настанет рассвет.